Почему в холодильнике скапливается влага и куда она девается? Сейчас разберемся. Когда мы открываем холодильник, из-за разницы температур на задней стенке образовывается конденсат. И иногда он даже превращается в лед. Так вот, чтобы льда в холодильнике не образовывалось, тебе надо помнить, что в холодильнике есть специальное сливное отверстие, которое всегда должно быть чистым, чтобы весь конденсат уходил в него. Вода, проходя через это отверстие, попадает в специальный лоток, после чего испаряется. А если ты решишь разморозить свой холодильник, избавиться от наледи, то большое количество влаги будет попадать через это отверстие в лоток. Но лоток небольшой, и из него будет переливаться, попадая на пол. Поэтому следи за своим сливным отверстием и делай как батя.